В библиотеке имени Михаила Грушевского состоялась презентация книги «Братьев Капрановых». Труд украинских писателей под названием «Забудь речка» повествует о судьбе троих людей, которые попадают на Вторую мировую войну под одним именем. Один из них оказывается в дивизии Галычина, другой в рядах Красной армии, а третий принимает сторону УПА. О книге, в которой переплетаются судьбы трех, расскажет наш корреспондент. Три судьбы одного человека, в который без церемонов вторгается война, а итог этого сплетения будет подведен спустя десятилетия. Такой нестандартный сюжет лег в основу нового романа украинских писателей братьев Виталия и Дмитрия Капрановых. Авторы лично представили свое новое творение, получившее очень символичное название «Забудь речка» в Одесской библиотеке имени Михаила Грушевского. Мы сделали открытие. Э, открытие ну, географическое. Мы открыли речку. Она называется Забудь Наші далекі предки ще до християнства вірили в те, що між нашим світом і тим світом протікає річка. І коли перелітає душа, тобто людина помирає, перелітає душа на той світ, вона перелітає на цій річці, і все забуває. Коли людина народжується, душа перелітає з того світу на цей і знов все забуває. Ця речка называлась «Забудь речка». Такой философский подтекст авторы решили применить к роману, который может по праву называться историческим, учитывая внушительный объем проделанной работы по изучению документов и мемуаров непосредственных участников Второй мировой войны. Факт того, что в этот период их деды были в разных лагерях противостояния, вынудил братьев Капрановых использовать в романе специфический прием. Мы решили взять одну людину и провести ее через три разных армии во время Второй мировой войны и в червону армию, и в партизаны, то есть в УПА что было до УПА, потому что УПА было с 43 -го года, а партизаны начали что раньше, украинские. И третьего через вермахт. В первой части романа три разных человека волю судеб получают одинаковое имя и фамилию и проходят разный боевой путь. Во второй части на фоне возникшей любви в силу жизненных обстоятельств влюбленные проведут собственное историческое расследование деятельности своих дедов, героев начальной части. Тем самым современники дадут мораль оценку деяний своих предков. Кроме того, влюбленным предстоит узнать, что они родственники. Авторы признаются, что пытались создать максимально атмосферный роман, для чего изучили большое количество материалов. В этом процессе каждый из братьев взял определенный участок работы и воплотил полученные знания в создание эпизодов романа. Произведения по признанию авторов ⁇ это своеобразный призыв каждому разобраться в истории своей семьи. Это, по мнению писателей, даст возможность составить объективную картину истории собственного государства которая в контексте отдельно взятых личностей порой бывает слишком неоднозначно.